Русанов Иван Филатович, 1910-1997. Русанов Иван Филатович мой прадедушка, отец моей бабушки. Родился в Курской области, Тимский район, село Влабуевка. Капитан запаса, был ранен в колено осколком, который был у него в ноге 40 лет. Русанов Иван Филатович освобождал Польшу, дошел до Берлина. Также он был многодетным отцом, 12 детей, в том числе и моя бабушка. Мой прадед прожил долгую жизнь, 87 лет, умер в 1997 году. Я горжусь им. Он освободил свою родину от захватчиков. Как же не гордиться? Он не успел увидеть, как его внучка вышла замуж, не успел увидеть правнучку, мою сестру, которая родилась в 1999. Но все равно в своей жизни он увидел многое. Он настоящий герой. Во время Великой Отечественной войны пострадало много людей. Люди, которые спасали нашу родину, нашу землю. Настоящие герои. Русанов Иван Филатович – герой.